Против 19 июня. В Судане, где не прекращаются протесты против правления военных, отменяется режим чрезвычайного положения, введенного после прошлогоднего переворота. Указ издан управляющим страной суверенным советом, которым руководит генерал Абдель Фатах аль-Бурхан. Решение было принято через несколько часов после того, как Совет безопасности и обороны рекомендовал отменить ЧП и освободить всех задержанных. Как заявили представители властей, это призвано облегчить диалог между военными и продемократическим движением. Ранее представитель ООН в Судане призвал руководство страны отменить ЧП и прекратить насилие. В минувшие выходные во время протестов в Хартуме были убиты 2 человека. Новая волна беспорядков и столкновений поднялась в воскресенье в Иерусалиме, когда израильтяне с флагами двинулись маршем через сердце мусульманского квартала Старого города. Палестинцы бросали в шествующих стулья и кричали «Аллах велик!», а некоторые участники марша распыляли перцовый газ на арабов и журналистов. Израильтяне этим ежегодным шествием 29 мая, которое они называют также Днем флага, празднуют взятие в войне 1967 года Восточного Иерусалима, где находится мечеть Аль-Акса. Для палестинцев проход марша по мусульманскому кварталу в этот день – откровенная провокация, но участники марша считают, что имеют на то полное право. В середине мая министр внутренней безопасности Израиля утвердил маршрут парада флага в Старом городе. В этот день празднуется освобождение нашего древнего города, нашей древней столицы Иерусалима. Символично и важно сказать всему миру, что это наша древняя историческая национальная столица. В Рамаллахе на западном берегу Иордана палестинцы вышли на акцию протеста против проведения израильского марша с флагом в Иерусалиме. Правящий сектор Газа движение Хамас призвало всех палестинцев подняться в воскресенье на защиту Иерусалима и мечети Аль-Акса. Правосудие для женщин требуют манифестанты, собравшиеся в центре города Жанейро. Они возмущены обстоятельствами смерти 38-летнего темнокожего мужчины, который скончался при задержании полиции в городе Имбауга на северо-востоке Бразилии. В интернет попали кадры, на которых видно, что задержанный находится в автомобиле, наполненном дымом. Полицейские, участвовавшие в операции, признали, что использовали перцовый баллончик и слезоточивый газ внутри машины. Они утверждают, что душсапер активно сопротивлялся задержанию, им пришлось применить методы обездвиживания. Главное это то, что они не дали ему шанса остаться в живых. Что это такое? Говорят, смертная казнь не больше нет, но она есть. Существует смертная казнь для темнокожего населения. Митинг протеста был организован перед памятником зомби Дус Палмареса, бразильца африканского происхождения, Штутера, как борца за свободу и независимость. В акции приняли участие правозащитники, политики и лидеры общественных организаций. Демонстранты осудили полицейское насилие в отношении темнокожих. Правоохранители, причастные к смерти Женевальда Душсапера, отстранены от своих обязанностей сотрудников Федеральной дорожной полиции. Британские власти требуют от УЕФА и французской полиции провести расследование беспорядков перед финалом Лиги чемпионов в Париже. УЕФА сомневается, что французской столице в ближайшее время доверят проведение столь крупных мероприятий. Абсолютный беспорядок. Французы и их организации УЕФА просто ужас. Согласно МВД Франции и УЕФА, беспорядки у стадиона Стад де Франс начались после того, как у турникетов в проходах для Ливерпуля скопились тысячи фанатов, купивших поддельные билеты, которые не сработали. К тем, кто решил прорваться на стадион, применялся слезоточивый газ. Проигрыш в матче не имеет значения, люди могли погибнуть из-за организации. Да, мы проиграли и очень расстроились. Но когда вы попадаете в давку за футбольным полем, когда вы видите, как маленькие дети плачут от слезоточивого и перцового газа, как детей поднимают на ограждение, чтобы вытащить их, вы не можете пойти и наслаждаться игрой. Результат не имеет значения. Неутешительный конец сезона для Ливерпуля и его болельщиков. Зачем?
Hungarian Prime Minister Viktor Orban is likely to dominate the EU leaders' summit here in Brussels. While several EU nations say they can't afford a complete embargo on Russian oil, Hungary is the only one still blocking it. That means Orban holds the fate of the much-delayed sanctions package in his hands, weeks after it was proposed. We are addressing our dependency on Russian oil, and let's be clear, it will not be easy, because some member states are strongly dependent on Russian oil, but we simply have to do it. Hungary is one of those EU members. The EU Commission has now watered down its proposal to get the Central European country on side. Only Russian oil transported by sea would be targeted. That's 2/3 of the EU's oil supplies from Russia, and pipeline gas would be excluded, something which would greatly benefit landlocked Hungary. But that's not enough for the country. Budapest wants 800 million euros from the EU to adapt its refineries. Ukrainian President Volodymyr Zelensky has repeatedly urged EU leaders to finally agree on an embargo on all Russian energy. Putting pressure on Russia is a matter of saving lives. Every day of procrastination, weakness, disputes, or proposals to pacify the aggressor at the expense of the victim means more Ukrainians being killed. EU leaders are expected to express solidarity with Ukraine, promise more financial support, and address global food shortages due to the war. But for now, it's not clear they'll be able to meet Zelensky's needs and break the deadlock with Hungary. DW Brussels Bureau Chief Alexandra van Namen joins me now. Alexandra, we just heard it there. The EU Commission is watering down its proposal and has signaled it will only embargo oil transported by sea, allowing Hungary to still receive oil via its pipeline. How much sense does that make? Well, when we consider, Michael, that members of the European Union pay up to 800 million euros every day for Russian energy supplies, that is important to try to phase out Russian oil deliveries to what extent it's possible, at least according to many diplomats here. They are saying it's better to have such an oil embargo than to have nothing at all, because as we just heard in the report, oil delivery shipments coming into the European Union amount to 2/3 of all Russian oil delivered to the European Union. And now we are hearing from our sources here in Brussels that there will be able tonight to agree in principle on this ban. I can almost hear some of our viewers, Alexandra, asking, why does Hungary have so much power over the bloc? What does this mean for the unity and integrity of the bloc? Well, it's of course not a good sign to have Hungary, but also other nations saying, well, we are so concerned about our energy security that we are not ready to ban Russian oil altogether. However, we have to remind our viewers that that's how things work in the European Union, that you need all member states on board when it comes to such important decisions, because they want to be united, they want to show this unity, and sometimes it means that you have to make compromises to get the deal done. The two-day summit will also discuss defense investments and a plan to rebuild Ukraine. What more can you tell us about that? We expect the EU leaders to agree to provide Ukraine with 9 billion euros in 2022 to help the country pay the bills, pay the payments to state workers, etc. This is very important for Ukraine, so the state can still function. Then, of course, they will be talking about defense, because this discussion has been going for quite a while now, that the European Union and its member states, they don't want to be so dependent on the military capabilities provided by the US, so they want to be less dependent. They want to see where they have to invest more money, how they maybe can procure military equipment together. This is on the agenda as well. However, we do not expect any decisions there.
Many thanks as always. DW Brussels Bureau Chief Alexander von Namen. The outcome of this EU leaders meeting is being closely observed in Ukraine. We're now joined by Daniel Bilak. He is a Canadian lawyer living in Ukraine. In the past, he's worked as the chief investment advisor to the Prime Minister of Ukraine. Now he is part of Kyiv's territorial defense forces. That's quite a biography there. Tell us about the developing situation on the ground now and a little about your role in the territorial defense forces. Yeah, thanks for having me. I thought your reporter Rebecca did a very good summary. The only thing I would be concerned about is to paint with too broad a brush. I think you need to paint with paintbrushes and not rollers when you talk about the East. Severodonetsk is an important place, but it's nowhere near. It doesn't have anywhere near the military and strategic importance for the outcome in the war in the Donetsk. It's largely, as she pointed out, a political desire, because it means that they will have finally taken at least Luhansk Oblast. They still have not taken all of Donetsk Oblast, and as you know, we pushed them out of Kharkiv, and they are being held in the south. I think, though, the point that she made about the weapons, we're being outgunned 20-1 out in the east, and we're still holding them back. They're not advancing anywhere near as quickly as they thought they would, and the cry for help is real. We need those MLRS systems, the multi-launch rocket systems that can be a real game changer in turning the tide in this war. And it also points to the fact, I think the fact that we've held them is your question about territorial defense. This is a new way of waging war for Ukraine, where you have the concept of total resistance, where everybody in society is involved in some way in beating back the enemy. It's not just the army that's fighting. And that was the reason that I joined, was that I didn't see any reason why somebody had to defend my home and my family for me. I felt a very strong obligation, as did the members of my community and the villages where I live, and others that joined up to defend the country against naked evil, as we've seen. You talk, sir, about defending the country from naked evil. Just again, very quickly, a little bit about your role in the territorial defense forces. Yeah, I helped with the organization of the voluntary units. There's different aspects of territorial defense. At the community level, there are voluntary units which are subordinate to battalions of the territorial defense forces. Territorial defense forces are a completely different branch of the military. They're made up of people like me, like you, who have probably no military or significant military experience, but feel they want to defend their country. So what do you do specifically? I'm not a frontline soldier. Most of the territorial defense units have not been, although about half of them now are on the front lines. I've helped with logistics. I've helped with kitting out my battalion and another battalion with body armor and helmets. And I'm an advisor to the military administration, the head of the military administration in my region. You say that Russia is not advancing as quickly as they would hope, but all reports indicate that Kyiv is losing a lot of ground in the Donbass. What's the most pressing tactical challenge Ukrainian forces need to overcome to change the current situation? It's the heavy weapons that we keep getting promised that are on their way. They're starting to come. I mean, I think the 155 millimeter howitzers that we received from the U.S. and other NATO countries, that's already having an impact on the battlefield. It would be great for Germany to step up with the Gepard artillery that has been promised. We're now supposed to get it in July. That's a bit late, to be honest with you. But we need to have those MLRS systems, and if we have them in sufficient quantity, this war will be shortened. Frankly, Michael, how long this war takes and the final outcome is really largely dependent on how our allies are
are able to step up and help us. We will win. We have to win. We have no choice. Otherwise, we will be annihilated as a people. I mean, that's clear. This is a war of genocide. And the question is, how long will that take and at what cost? And the answers to those questions lie in the capitals of Europe and at the EU summit. And perhaps, as you put it, in the firepower, firepower, firepower. That's the refrain we've been hearing for weeks 100%. now. EU leaders are scheduled to meet today to discuss EU defense amid Russia's aggression against Ukraine, of course. Where should the bloc invest to strengthen defense? Well, look, I think that the EU needs, I think we're at a crossroads, a historical crossroads in the development of global security, and certainly the EU and the European, the Euro-Atlantic security architecture is key to that. But it's also the Euro-Atlantic security and economic architecture. And now Ukraine has to be a fundamental part of that. It's absurd not to have Ukraine, both in NATO and in the EU. For the last 8 years, we've been dying for the liberal democratic values that the EU professes to expound, and nobody else has done that. The whole notion of the sanctity of life, the dignity of the individual, and the rule of law and the freedom of choice. Those are not values shared by the enemy, by President Putin. Those are values that we have shown in spades, and those are the bedrock values of the EU. And the fact that the EU is paying Putin 1.5 billion euros a day itself, which means Ukraine is an integral part of the EU, not in some halfway house that's been thought up by some leaders. Daniel Bilak, you have made your message loud and clear. Many, many thanks from Kyiv's Territorial Defense Forces. That's Daniel Bilak. Again, many thanks. Here's a quick look at some of the other stories making news around the world at this hour. Germany's major parties have agreed to increase defense funding in response to Russia's invasion of Ukraine in February. Chancellor Olaf Scholz said he wanted 100 billion euros to better equip Germany's armed forces, which have suffered from lack of investment. The new deal gets around strict budget rules and helps to meet NATO spending goals. Former Prime Minister Scott Morrison has broken his silence for the first time since his election loss on the weekend. He's told Nine Radio that he is disappointed with the result but has no plans to retire from politics. It's not the first time the Liberal Party has lost an election. That happens from, in various cycles, and the party will regroup and focus again under new leadership, and I look forward to giving that new leadership every support. And then going back to being a quiet Australian in the Shire. And let's go to the new leader now. Prime Minister Anthony Albanese is facing the first test for his government on foreign policy, standing up to China. Beijing is pushing for 10 Pacific nations to sign a security deal, which could wrestle control of the region. New Foreign Minister Penny Wong is racing to stop the deal, flying to Fiji today to meet with the country's Prime Minister. The trip will clash with the Chinese Foreign Minister, who's on a 10-day diplomatic visit across the region. Mr. Anthony Albanese says he's committed to strengthening ties with the Pacific. But these relationships are very, very important to Australia. We've been the national security partner of choice since the Second World War, and we need to make sure that we reach out to our friends in the Pacific. The proposed security deal would allow the Chinese government to provide high-level police training across the region.
шока, никаких стычек и потасовок, исключительно футбольный нерв и драйв, который погрузил зрителей в атмосферу прошедшего 4 года назад чемпионата мира в России. Данил Махайлин, Александр Станишевский, Вести. Сразу 4 новых города-миллионника появилось в России. Порог преодолели Воронеж, Краснодар, Красноярск и Пермь. Теперь в стране 16 городов-миллионников. Об этом свидетельствуют предварительные итоги всероссийской переписи населения 2021 года, о которых сообщили в Росстате. Напомню, речь идет о численности постоянного населения в городах. На сегодня в стране 16 городов насчитывают более 1 миллиона постоянных жителей. Москва, Санкт-Петербург, Новосибирск, Екатеринбург, Казань, Краснодар, Нижний Новгород, Челябинск, Красноярск, Самара, Уфа, Ростов-на-Дону, Омск, Воронеж, Пермь и Волгоград. В этих городах суммарно проживают почти четверть всего населения страны – 35,7 миллиона человек. Статус городов-миллионников 11 лет назад не имели 4 города – Краснодар, Красноярск, Пермь и Воронеж. Ну и еще к предварительным результатам переписи. Сейчас в стране постоянно проживают более 147 миллионов человек, причем в Росстате также назвали число россиян, проживающих в городах. Это почти 75% всего населения, более 110 миллионов человек. Процесс урбанизации продолжается. Для сравнения, в 2010 году во время переписи в городах проживало 74% населения страны. Кроме того, в 28 регионах зафиксирован рост населения. Самый значительный показатель в Севастополе. Там прирост составил порядка 40%. Сейчас в городе проживают 548 тысяч человек. А вот сократилось население во многих регионах Дальневосточного, Центрального, Северо-Западного и Приволжского федеральных округов. Помимо населения, постоянно проживающего в стране, переписью 2021 года также учитывались около 350 тысяч человек, временно, то есть менее 1 года, находившихся на территории России и постоянно проживающих за рубежом. Наибольшее количество таких граждан на момент переписи находилось на территории Москвы, Московской области, Приморского края, Амурской области и Республики Татарстан. Я напомню, всероссийская перепись прошла в стране с 15 октября по 14 ноября 2021 года в онлайн-формате. А в отдаленных и труднодоступных районах продлилась до 20 декабря. Ну а сейчас новости экономики коротко. Это новости экономики коротко. Рубль продолжает укрепляться к доллару и евро. Пятничные потери российской валюты уже отыграны. В моменте доллар снижался на 8% до 61,5 рубля. Евро был в минусе на 10% и торговался по 63. Рубль толкает вверх приток валютной выручки от экспорта при одновременном падении спроса на валюту. Кроме того, цены на нефть, газ, зерно и другие товары российского экспорта растут. Дания отказалась платить за российский газ в рублях. Вскоре поставки в страну могут прекратиться. Об этом заявило руководство датского энергетического оператора. Крайний срок оплаты 31 мая. Остановка прокачки, по мнению Копенгагена, станет нарушением контракта. В результате Дания может стать 4-й страной Евросоюза, которой Россия перекроет газ. Ранее поставки остановили Финляндию, Польшу и Болгарию. И только что стало известно, что нидерландская компания «Гастера» также отказалась платить за газ по предложенной «Газпромом» схеме и ожидает прекращения поставок после 31 мая. А в Сербии назвали цену, которую будут платить за газ по новому контракту. Топливо обойдется стране в $400 за 1000 кубометров. Об этом заявила сербский вице-премьер Зорана Михайлович. Она отметила, что Сербия будет платить России в 3-4 раза меньше, чем другие государства, которые закупают газ на рынке. Соглашение подписали на 3 года. По словам Михайлович, это является гарантией надежного прохождения зимы. И российские бизнесмены Петр Авен и Михаил Фридман обратились в Европейский суд юстиции с требованием отменить санкции. Иск подали против Совета ЕС, об этом сообщает ТАСС. Ограничения против владельцев Альфа-групп Брюссель ввел 28 февраля. После этого Авен и Фридман решили выйти из Совета директоров Альфа-банка. Это были новости экономики коротко. Я благодарю Ирину Матюшенко, но мы продолжаем. Исполнительный комитет Всероссийской Федерации волейбола принял решение дисквалифицировать главного тренера Калининградского «Локомотива» Андрея Воронкова на 2 года в связи с оскорбительным выражением по отношению к игроку екатеринбургской «Уралочки» НТМК. На заседании присутствовал наш корреспондент Стас Радикульцев, он сейчас вышел на прямую связь со студией. Стас, приветствую, ждем подробностей.
Да, Юрий, приветствую. Действительно, это было достаточно быстрое заседание исполкома Всероссийской Федерации волейбола. Всего рассматривалось 3 вопроса, и первым в повестке стоял срок дисквалификации главного тренера калининградского «Локомотива», который стал чемпионом России среди женских команд во 2-й раз в своей истории, и поведение их главного тренера Андрея Воронкова. Дело в том, что во время 5-го матча в Калининграде Воронков в одном из тайм-аутов позволил себе недопустимое выражение в адрес одной из волейболисток уралочки, а именно кубинки Айламы Монталва, и это попало в эфир. Однако Андрей Воронков 12 мая, просто нелицеприятно, некрасиво высказавшись, не нашел в себе сил для того, чтобы извиниться. Дисциплинарный комитет рекомендовал отстранить от тренерской деятельности Андрея Воронкова на 2 года, и сегодня Всероссийская Федерация волейбола эти санкции утвердила, причем единогласно. И давайте послушаем сейчас генерального секретаря Всероссийской Федерации волейбола Александра Еременко. Отстранение действует на участие в мероприятиях, которые проводится Российской Федерацией волейбола. Запретить тренеру с дипломом государственным тренировать Российская Федерация не может. Поэтому он не сможет вывести команду на площадку никакого уровня в соревнованиях под эгидой ВФВ. То есть, если объяснять подробно, он может работать в заграничном волейболе, может тренировать в детско-спортивной школе, в системе Министерства спорта. То есть, в принципе, запрета на профессию как такового нет, но от соревнований от участия в соревнованиях под эгидой Российской Федерации волейбола мы его отстраняем. Сам Андрей Воронков сегодня не принимал участие в исполкоме Всероссийской Федерации волейбола, и у него есть 10 дней для того, чтобы обжаловать это решение. Ну, еще одна важная тема, которая обсуждалась сегодня, это проведение спартакиады в августе месяце, и о регламенте также сегодня журналистам рассказал генеральный секретарь спортивной организации Александр Еременко. Имея бан на международные соревнования, мы имеем возможность в соревнованиях высокого уровня, которым придается и политический, и экономический вес со стороны государства, соответственно, задействовать всех лучших спортсменов волейбола. Если бы наши сборные сейчас в течение лета принимали участие, речь бы шла о 20 спортсменов, которые играют главные соревнования. Остальной волейбол обычно отдыхает. Здесь у нас примут участие мужчин и женщин 7 сильнейших клубов Суперлиги, плюс молодежные сборные, то есть больше 100 спортсменов сильнейших мы сможем задействовать и в плановой подготовке, и в играх. Игры среди мужских команд пройдут с 10 по 21 августа в Новосибирске, Казани и Москве. Ну а девушки разыграют турнир с 17 по 27 августа. Матчи состоятся в Туле, Калининграде и также в Москве. Вот такие волейбольные новости. Юрий. Да, Стас, благодарю вас. Напомню, на прямой связи со студией был наш корреспондент Стас Резекульцев. Опа! В Госдуме предложили передать дворцы детского и юношеского творчества новому движению «Большая перемена». С предложением выступил председатель комитета молодежной политики ориентированные советские
государственную поддержку малых предприятий. Надо принять закон о малом бизнесе и нефтяной промышленности. Не будет же малая компания создавать свою систему сбора нефти или там транспорта, когда есть сегодня эти нефтепроводы у больших компаний. Этот вопрос надо решить. Какие-то льготы могут быть, финансирование, кредитование, специальные банки для финансирования малых компаний. Независимая компания РНГ. За 20 лет она превратилась в инжиниринговый холдинг, один из ключевых частных инвесторов Якутии. В среднем по Тообинское месторождение вложено порядка 100 миллиардов рублей. Ежегодно компания осуществляет бюджеты более 10 миллиардов. Сотни миллионов направляются на культурные, образовательные и экологические проекты. Компания РНГ – это вторая по величине независимая компания нашего сектора, которая работает в республике Саха. И мы следим очень, это наши участники, и мы следим очень внимательно за реализацией их проекта. Несколько лет назад начались вот такие недружественные действия в отношении этой компании. Ассоциация независимых нефтегазовых компаний обращалась даже к вице-премьеру правительства с изложением ситуации. Глава ассоциации уверена, что сложно это. Актуально звучит. Самое главное сейчас сохранить каждого налогоплательщика, каждый рабочий. Цитирует информационное агентство, Путин и Эрдоган при обсуждении Украины акцентировали вопрос обеспечения безопасности